Привет, друзья! Меня зовут Оксана, и вы на канале Магия жизни. Давайте посмотрим, что о вас говорят карты. А вы попали в круговорот событий, не зная, какому Богу молиться. Но Бог один, а ваши испытания у вас были по судьбе. Они неизбежны, но их нужно было пройти. И посмотрите, скоро, очень скоро вы почувствуете ветер перемен. Помощь обязательно придет. Это может быть нужная мысль, необходимое действие. Все будет зависеть от вас, и тогда все встанет на свои места, а вы обретаете опыт.